поехали. Короче, смотри, по рейке, я не знаю, я ничего там не нашел. Как бы я бы не сказал, что руль легко крутится. Сейчас загнал на яму, пошатали мне, подергали, блядь, ну нету звука. Вот такого, как был, звука нет. Но обнаружил тут такую тему. Тут вот, видишь, так все хорошо, да? Теперь смотри тут. Вот такая вот темка. Я думаю, что она может давать вот это вот такой вот звук неприятный. Я сейчас тут засверлю так пару-тройку раз хомутиками стяну, чтобы она хотя бы, ну, не так голосила. И потом поедем покатаемся, посмотрим.